Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Приблизился к людям расчет с ними, а они беспечно отворачиваются. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. Когда бы ни приходило к ним новое напоминание от их Господа, они выслушивали его, забавляясь. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Сердца их были увлечены мирскими делами. Поступавшие несправедливо говорили между собой тайком. Разве это не такой же человек, как и вы? Неужели вы покоритесь колдовству, которое вы видите воочию? قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. Мухаммад сказал: «Мой Господь знает то, что говорят на небе и на земле. Он слышащий, знающий». بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. Они сказали: «Это бессвязные сны». Нет, он сочинил это. Нет, он поэт. Пусть он покажет нам знамение, подобное тем, с которыми были отправлены первые посланники. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. Ни одно из селений, которые мы погубили до них, не уверовало. Неужели они уверуют? وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. И до тебя мы отправляли посланниками только мужей, которым внушали откровение. А если не знаете, то спросите знающих напоминания. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. Мы не сотворили посланников телами, которые не потребляют пищу, и они не были бессмертными. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. Потом мы выполнили данное им обещание, спасли их и тех, кого пожелали, и погубили тех, кто излишествует. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Мы уже не спаслали вам Писание, в котором вы упомянуты. Неужели вы не разумеете? وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. Сколько мы разрушили селений, которые были несправедливы, сотворив после них другие народы. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. Когда они чувствовали наше наказание, то бросались бежать от него. لا تركضوا وارجعوا إلى ما
أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. Не убегайте и вернитесь туда, где вы жили в роскоши, и в ваше жилище. Быть может, к вам будут обращаться с просьбами. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. Они говорили: «О горе нам! Поистине мы были несправедливы». فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. Они продолжали взывать так, пока мы не превращали их в затухшее жнивье. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. Мы не создали небо, землю и все, что между ними, забавляясь. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. Если бы мы пожелали устроить себе потеху, то устроили бы ее из того, что есть у нас. Мы не стали бы поступать так. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. Однако мы бросаем истину в ложь, и та разбивается и исчезает. Горе вам за то, что вы приписываете. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. Ему принадлежат все, кто на небесах и на земле. А те, которые находятся рядом с ним, не превозносятся над поклонением ему и не устают. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Они славят его днем и ночью без устали. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. Или же они стали поклоняться божествам из земли, которые способны воскрешать. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. Будь на небесах и на земле иные божества наряду с Аллахом, они непременно разрушились бы. Свят Аллах, Господь трона, и далек от того, что они приписывают Ему. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Его не спросят за то, что он совершает, а они будут спрошены. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. Неужели они стали поклоняться иным божествам вместо него? Скажи: приведите ваши доказательства. Вот напоминание для тех, кто со мной, и напоминание о тех, кто жил до меня. Однако большинство их не ведает об истине и отворачивается. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Мы не посылали до тебя ни одного посланника, которому не было бы внушено: нет божества, кроме меня. Поклоняйтесь же мне. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. Они говорят: милостивый обзавелся сыном.
свят Он, а они – почтенные рабы. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. Они не опережают Его своими речами и поступают согласно Его велениям. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. Он ведает их прошлое и будущее. Они заступаются только за тех, кем Он доволен, а сами трепещут от страха перед Ним. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. А тому из них, кто скажет «Я Бог наряду с Ним», воздаянием будет гиенна. Так мы воздаем несправедливым. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Неужели неверующие не видят, что небеса и земля были единым целым, а мы разделили их и сотворили все живое из воды? Неужели они не веруют? وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. Мы воздвигли на земле незыблемые горы, чтобы она не колебалась вместе с ними, и проложили на ней широкие дороги, чтобы они следовали верным путем. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. Мы сделали небо оберегаемой кровлей, однако они отворачиваются от знамений в нем. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. Он тот, кто сотворил ночь и день, солнце и луну. Все они плывут по орбитам. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. Никому из людей до тебя мы не даровали бессмертие. Неужели, если даже ты умрешь, они будут жить вечно? كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Каждая душа вкусит смерть. Мы испытываем вас добром и злом ради искушения, и к нам вы будете возвращены. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. Когда неверующие видят тебя, они лишь насмехаются над тобой и говорят: не тот ли это, кто плохо отзывается о ваших богах? Но сами они не веруют в напоминание милостивого. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. Человек сотворен нетерпеливым. Я покажу вам свои знамения, и посему не торопите меня. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Они говорят: когда же исполнится это обещание, если вы говорите правду?
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. Если бы только неверующие знали о том времени, когда они не смогут отвести огонь от своих лиц и своих спин, и им никто не поможет. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. Он настигнет их внезапно и ошеломит их. Они не смогут отвратить его, и не получат они отсрочку. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. До тебя посланники тоже подвергались осмеянию, но тех, которые смеялись над ними, окружило то, над чем они насмехались. قُلْ مَن يَكْلَؤُكُم بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ مِنَ الرَّحْمَنِ بَلْ هُمْ عَن ذِكْرِ رَبِّهِم مُّعْرِضُونَ. Скажи, кто способен защитить вас от милостивого днем или ночью? Но они отворачиваются от напоминания своего Господа. أَمْ لَهُمْ آلِهَةٌ تَمْنَعُهُم مِّن دُونِنَا لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَ أَنفُسِهِمْ وَلَا هُم مِّنَّا يُصْحَبُونَ. Или же у них есть боги, которые могут защитить их от нас. Они не способны помочь самим себе, и никто не защитит их от нас. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. Мы позволили им и их отцам пользоваться благами, так что их жизнь затянулась. Неужели они не видят, что мы уменьшаем землю по краям? Неужели это они одержат верх? قُلْ إِنَّمَا أُنذِرُكُم بِالْوَحْيِ وَلَا يَسْمَعُ الصُّمُّ الدُّعَاءَ إِذَا مَا يُنذَرُونَ. Скажи, я предостерегаю вас посредством откровения, но глухие не слышат зова, когда их предостерегают. وَلَئِن مَّسَّتْهُمْ نَفْحَةٌ مِّنْ عَذَابِ رَبِّكَ لَيَقُولُنَّ يَا وَيْلَنَا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ. А если их коснется дуновение кары твоего Господа, то они непременно скажут: «О горе нам! Поистине мы были несправедливы». وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. В день воскресения мы установим справедливые весы, и ни с кем не поступят несправедливо. Будь нечто даже весом с горчичное зернышко, мы принесем его. Довольно того, что мы ведем счет. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِلْمُتَّقِينَ.
Мы дали Мусе и Харуну развлечение, сияние и напоминание для богобоязненных. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون, которые боятся своего Господа, не видя Его воочию, и трепещут перед судным часом. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. Это благословенное напоминание. Мы не спаслали его. Неужели вы станете отвергать его? وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ. Еще раньше мы даровали Ибрахиму верное руководство, и мы были осведомлены о нем. إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ. Вот он сказал своему отцу и народу, что это за изваяние, которым вы предаетесь. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. Они сказали, мы видели, что наши отцы поклонялись им. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. Он сказал, поистине вы и ваши отцы пребываете в очевидном заблуждении. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. Они сказали, ты принес нам истину, или же ты забавляешься? قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. Он сказал, о нет, ваш Господь, Господь небес и земли, который создал их. Я один из тех, кто свидетельствует об этом. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. Ибрахим подумал, клянусь Аллахом, я непременно замыслю хитрость против ваших идолов, когда вы отвернетесь и уйдете. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. Затем он разнес на куски всех идолов, кроме главного из них, чтобы они могли обратиться к нему. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. Они сказали, кто поступил так с нашими богами. Поистине, он один из несправедливых. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Они сказали, мы слышали, как какой-то юноша говорил о них. Его зовут Ибрахим. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. Они сказали, выставите же его на показ людям, чтобы они могли принести свидетельство. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. Они сказали, о Ибрахим, ты ли поступил таким образом с нашими богами? قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Он сказал, да это содеял их старший, вот этот. Спросите их самих, если они способны разговаривать. فرجعوا إلى
أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. Обратившись друг к другу, они сказали: «Поистине, вы сами поступаете несправедливо». ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. Затем они снова принялись за свое и сказали: «Ты же знаешь, что они не разговаривают». قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. Он сказал: «Неужели вы поклоняетесь вместо Аллаха тому, что ничем не способно помочь или навредить вам?» أُفٍّ لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. Тьфу на вас и на то, чему вы поклоняетесь вместо Аллаха. Неужели вы не образумитесь? قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. Они сказали: «Сожгите его и защитите ваших богов, если вы собрались действовать». قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Мы сказали: «Огонь, стань для Ибрахима прохладным и безвредным». وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. Они хотели навредить ему, но мы сделали так, что они оказались в наибольшем убытке. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. Мы спасли его и Лута и привели их на землю, которую мы сделали благословенной для миров. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. Мы даровали ему Исхака, а вдобавок Яакуба, и сделали их всех праведниками. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. Мы сделали их предводителями, которые по нашему велению указывали на прямой путь. Мы внушили им вершить добрые дела, совершать молитву и платить закят. И они поклонялись нам. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. Помяни также Лута, которому мы даровали власть и знание, и которого мы спасли от селения, жители которого совершали отвратительные поступки. Поистине, они были злодеями и нечестивыми людьми. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. Мы ввели его в нашу милость, поскольку он был одним из праведников. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. Помяни также Нуха, который воззвал еще раньше. Мы ответили на его мольбу и спасли его и его семью от великой скорби. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. Мы помогли ему в борьбе против людей, которые считали ложью наше знамение. Поистине они были злодеями, и мы потопили их всех. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. Помяни также Дауда и Сулеймана, которые судили о Ниве, потравленной ночью чужими овцами. Мы были свидетелями их суда. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. Мы помогли Сулейману разобраться в этом и даровали им обоим власть и знание. Мы подчинили горы и птиц для того, чтобы они славили нас вместе с Давудом. Мы это сделали. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. Мы научили его изготовлять для вас кольчуги, чтобы они предохраняли вас от причиняемого вами вреда. Но разве вы благодарны? ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. Мы подчинили Сулейману сильный ветер, который дул по его велению на землю, которую мы благословили. Мы знаем о всякой вещи. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. Среди шайтанов были такие, которые ныряли для него и выполняли другие работы. Мы стерегли их. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Помяни также Айюба, который воззвал к своему Господу. Поистине, меня коснулось зло, а ведь ты самый милостивый из милующих. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Мы ответили на его мольбу, устранили постигшее его зло и даровали ему семью, и вдобавок еще столько же в качестве милости от нас, и напоминание для тех, кто поклоняется. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. Помяни также Исмаиля, Идриса, Зулькифля. Все они были из числа терпеливых. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. Мы ввели их в нашу милость, поскольку они были одними из праведников. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Помяни также человека в рыбе, который ушел в гневе и подумал, что мы не порешим с ним.
Вот он воззвал из мраков: «Нет божества, кроме тебя. Свят ты. Поистине, я был одним из несправедливых». فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Мы ответили на его мольбу и спасли его от печали. Так мы спасаем верующих. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Помяни также Закарию, который воззвал к своему Господу: «Господи, не оставляй меня одиноким, и Ты наилучший из наследующих». فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Мы ответили на его мольбу, даровали ему Яхью и сделали его жену способной к зачатию. Поистине они спешили делать добро, взывали к нам с чаянием и страхом и были смиренны перед нами. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. Помяни также Марьям, которая сохранила свое целомудрие. Мы вдохнули в нее от нашего духа и сделали ее и ее сына знамением для миров. «Инна хазихи умматукум умматан вахидатан ва ана раббукум фа'будун». Поистине, это ваша религия, религия единая. Я ваш Господь, поклоняйтесь же мне. وَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ كُلٌّ إِلَيْنَا رَاجِعُونَ. Они впали в противоречие, но все они вернутся к нам. فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ. Устремления того, кто совершал праведные деяния, будучи верующим, не будут отвергнуты. Поистине, мы записываем их для него. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. Запрет лежит на селениях, которые мы погубили, и они не вернутся. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. Пока Яджудж и Маджудж не будут выпущены и не устремятся вниз с каждой возвышенности. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. Приблизится истинное обещание, и тогда закатятся взоры неверующих. Они скажут: «Горе нам, мы были беспечны к этому». Более того, мы были несправедливы. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. Вы и те, чему вы поклоняетесь вместо Аллаха, растопка для гиенны, в которую вы войдете. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Если бы они были богами, то не вошли бы туда. Но все они останутся там навечно. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. Там они будут вздыхать и ничего не слышать. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. А те, кому мы изначально определили наилучшее, будут отдалены от нее. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. Они не услышат даже ее потрескивания и вечно будут среди того, что возжелали их души. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. Их не опечалит величайший страх, а ангелы встретят их словами «Вот ваш день, который был вам обещан». يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. В тот день мы свернем небо, как сворачивают свитки для книг. Мы воссоздадим творение, как начали творить их в первый раз. Так было обещано нами. Поистине мы сделаем это. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Мы уже записали в Писаниях после того, как это было записано в напоминании, что землю унаследуют мои праведные рабы. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. Поистине в этом послание для тех, кто поклоняется. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Мы отправили тебя только в качестве милости к мирам. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. Скажи, мне внушено только то, что ваш Бог – Бог единственный. Не станете ли вы мусульманами? فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. Если они отвернутся, то скажи, я предупреждаю всех вас в равной мере, и я не знаю, рано или поздно настанет то, что вам обещано. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. Поистине Он ведает о словах, которые вы произносите вслух, и ведает о том, что вы утаиваете. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. Я не знаю, может быть, это искушение для вас или благо на некоторое время. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. Пророк сказал: Господи, рассуди по справедливости. У нашего милостивого Господа надо просить помощи против того, что вы приписываете.